прошлогодним листом, словно золото устланный троп, что мой век проложил, пробежав сквозь меня меж дерев. Пахнет воздух дымком, а еще огурцами с укропом и прохладой ручья, где застрял где-то там на горе, где-то там между скал, в обозримости Бога лишь стынью. Знать не время еще, пробудившись, стремиться к реке. Ведь не весь еще с древ, не на плечи осыпался иней, и не все казанки еще сбиты на правой руке. Собирая листву и на снег, где былое кострище, словно клякса в конце вместо точки прощальной строки. И о пламень ее, и о слизкое времени днище, чтоб потом на зале бытия посадить ноготки. Я ладошки согрел и дымком костерка, как елеем, трепетание струн между мной и весной окурил. И ушел вечера, где лишь ты по шелковой аллее, ничего не прося ни у мглы, ни у божьих мерил. Угасает костер прародителем будущих листьев. На подтаявший снег, как на щит, оседает молва, и клубится дымок, словно память, след серебристый в оголенной душе откровений, рождая слова.